Добрый день, дорогие зрители! Как часто на моем канале мы с вами обсуждаем тему здоровья и самоисцеления. Но вот тема простуды, сильной простуды, наверное, знакома каждому. И часто, когда вы простуживаете, заболеваете острыми вирусными заболеваниями, вы чувствуете першение в горле и сильный кашель. Особенно огорчает, когда так болеют детишки. И способ, который я хочу вам посоветовать, очень действенный, и вы можете его проверить на себе и на детях старше года, если нет аллергии. Кашель – это защитный рефлекс, служащий нормальной физиологической функцией очистки дыхательных путей от излишней мокроты и народных частиц, попадающим стоком воздуха. Вы обязательно должны проконсультироваться с врачом, особенно если хронический кашель длится достаточно долго и бывает даже 8 недель и более. Причин может быть очень много, и консультация врача, безусловно, обязательна. А сегодня я хочу вам предложить проверенный, очень простой метод облегчения такого сложного самочувствия. Мы должны обратить внимание на то, что кашель может быть и при синусите, тонзиллите, ларингите, при других заболеваниях, потому что воспалительные процессы бронхолегочной системы раздражают рецепторы в глоточных и гортанных участках и вызывает кашель. Итак, самый действенный и, мне кажется, самый лучший, самый вкусный рецепт от кашля. Для этого нам надо взять банан достаточно спелый, измельчить его хорошо, растереть до состояния однородной кашицы, добавить 2-3 чайные ложки какао и эту смесь залить чашкой горячего молока. Очень хорошо все перемешать. Добавить вы можете немного меда, если нет аллергии, но поверьте мне, это уже достаточно вкусно, если мед вы не приемлете. И выпивайте такое средство вечером и утром после пробуждения. И вы почувствуете, что першение, как не бывало, очень быстро снимается, а уже выпив 2 чашки такого напитка, у вас уже будет мягче кашель, и в самое ближайшее время он уже у вас пропадет. Обращаю внимание, что консультация врача должна быть обязательно, особенно для детей, но и взрослым. Я рекомендую все-таки консультироваться с врачами, но использовать народные методы для самоисцеления. А в комментариях напишите, может быть, у вас есть какой-то семейный совет, семейный рецепт, который вам действительно помог при длительном кашле, при сухом кашле, при влажном кашле, при лающем кашле. Для зрителей это будет очень важно и интересно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, это статус нашего здоровья, просматривайте видео по тематикам, много о самоисцелении по плейлистам. Не забудьте поставить колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные и важные видео. Спасибо, что вы были со мной. Будьте здоровы и благословенны.